Путин вышел с терминовым зварнением до НАТО. Путин призывает Запад осознать реальность. По поводу э, областей на Украине, которые мы считаем своими, да, в, я уже много раз говорил, что считаю на русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша. Но, знаете, у нас есть такая э, старинная, э, ну Це не поговорка, не притча, а старинное правила. Там, где нога русского солдата, то наша. А тим часом міністр економіки так званої Росії випадково ляпнув правду. Ми, в общем, Мікар ну, бы, на грані переходу в рецесію. На грані не свалимся? І саме через проблеми в економіці, які вже важко приховати, на болотах розгорівся скандал. Ми бачимо прекрасно на провалі. Создання нового самоліту гражданська авіація ну хватить. Я... Татуєрі сністі. Ви посмотрите, сміття чотири вітає друзі. Це ваша улюблена рубрика Обережно зомбоящик і я, Анастасія Неріцена. Гадаю, ви здогадалися про що й мова у цьому випуску? Але спочатку підпишіться на цей канал, а також мій особистий. Ставте вподобайки та коментарі, аби більше людей побачили увесь абсурд російського телебачення. Погнали. Условия урегулирования для Киева будут только ухудшаться. Путин рассказал, что в 22 году на фоне угроз терактами на Крымском мосту через посредника лично предлагал Киеву добровольно предоставить России сервитут, то есть сухопутный коридор в Крым. Еще новый раунд переговоров в Турции может состояться уже после 22 июня. І ли Путин ошибки в последні 25 лет? Самая главная ошибка – це існування цього кривавого злочинця. Бо навіть на прес-конференції із іноземними журналістами він підтвердив свою терористичну сутність цинічно прокоментувавши нещодавній обстріл Києва, за його словами, удар був не по житлових кварталах, бо якби вони гатили по будинках, то ніхто б не вижив. Ми вважаємо, що ми не начинали воєнних в на Україні, а намагаємося їх закінчити. Українське руководство сьогоднішнє начало війну сама, почало війну на своїй власній території, не после госпереворота, произошедшего в Киеве, использовав против мирного населения Юго-Востока, тогда Юго-Востока Украины, против Донбасса, против Луганска и Донецка, вооруженные силы, включая тяжелую технику и авиацию. Они наносили удары прямо по жилым кварталам. Об этом почему-то никто сегодня не хочет вспоминать. Но именно эта политика привела к сегодняшнему вооруженному конфликту между Россией и Украиной. Первое. Второе. Если бы ваши журналисты видели бы, как были уничтожены наши, нашими ракетами целые жилые кварталы, они вряд ли могли бы вам, вам об этом что-то сказать. Они не остались бы в живых. Если они что-то и видели, то видели со стороны, и удар был не по жилым кварталам, а по объектам оборонно-промышленного комплекса. На питання про обстріл Києва поставив Путіну американський журналіст із Associated Press. Їхня редакція працює і у Києві, і вони постійно виїжджають на місця путінських обстрілів і все бачать на власні очі. А ми ще й чуємо постійні крики пропагандиста Соловйова, які ну дуже суперечать словам Путіна. Ви розумієте, що ми навіть ще не починали, як сказав наш верховний головний командович. Вы осознаете, что мы даже еще не использовали весь арсенал. А вы уже все пылаете. При этом не надо говорить, ой, несколько, ой, Киев разбомбили. А сколько мирных погибло? А почему погибли? Сначала начал В дом прилетело. Поэтому я вам так скажу, тихонечко, пока вы слышите. Одесса, Сумы, Харьков, Киев, жители этих городов, срочно покиньте их. Ну і самі росіяни зізналися, що вони справді завдають ударів по житлових будинках. І да, попадають іноді в дома всі так, так так буває. Хоча ми прекрасно розуміємо, що ну російська армія не цілиться, то спеціально, це совершенно безсмисленно. та ну про, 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 це просто ні да? Але на цій прес-конференції Путін пішов куди далі. І Він по суті перед міжнародними журналістами зізнався, що готує новий наступ на країни НАТО. Гітлерський пропагандист говорять, чим ні лож... ложь. тем быстрее в нее поверят. Вот эта легенда о том, что Россия собирается нападать на, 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 Европу, на страны НАТО, это вот та самая невероятная ложь, в которую пытаются заставить поверить население западноевропейских стран. Но это же мы, мы понимаем, что это бред, понимаете? Это же те, кто это говорят, но не верят же в это сами. Никогда, Ну і ви самі нерніну хоча один з вас вірить, що Росія готується к падінню на НАТО. <гум> що це таке? Десь ми вже таке чули. Нам вони також розповідали, що Росія ні для не представляють угрози, і що всі заголовки західних ЗМІ про можливий напад на Україну це просто нагнітання. Тепер же українці точно знають, що якщо Путін щось заперечує, це означає, що саме це він і планує зробити. Тому эту заяву, странам НАТО рекомендую сприймати принимать анонс. канонс. Тем паче, знову ж таки, пропагандисты подтверждают. А зачем нам мир? Так. Ну как зачем нам так. мир? Ну, нам, зачем? Нам... Мир? Ну, а ну, что нам мы будем мир. всю жизнь воевать? Василий Мич, но если мы если если мы не начали, то сейчас бы Донбасс был уничтожен. Владимир поэтому я не говорю... это либо я не говорю... мы воюем, либо они. Я не говорю зачем нам мир? Єсінні рішені наші базові європа з нами питається воювати. Будет уничтожено. А... Ну а далі бункерний хворий дід почав просувати наративи про стратегічну перевагу російських військ на фронті. Західну військову допомогу кремлівський диктатор назвав марною, стверджуючи, що вони, мовляв, все знищують. Путин призывает Запад осознать реальность. Украинские вооруженные силы укомплектованы в основных э, звеньях на 47 а штурмовые подразделения того меньше. Ну и что дальше? Что дальше? Дело даже не в том, что поставляют в западные страны оружие или нет, это важно, конечно. Но если укомплектование меньше 50 Фер, Форм... значить, ворожові сіли Ну це що подразі штається просто, дієспособними, просто Ну, настільки нідієспособні наші воїни показують результати, бо за понад три роки війни Путін так і не взяв, як хотів за три дні Київ. Мало того, він взагалі втратив 41 стратегічний бомбардувальник. Тому те, що наша армія менша за чисельністю, не означає, що вона не може воювати. Більше 1200 днів ворог не може. Показати ніяких нормальних успіхів, ніяких результатів так десь на якихось напрямках вони просуваються вперед, але вперед вони просуваються за рахунок просто величезних втрат, величезних втрат серед свого особового складу, і е, риторика Путіна: що у нас нічого немає, у нас нічого не виходить. Це максимальна брехня, тобто армія, і військо, яке просто в рази менше е, ми менше набагато нашого ворога, е, перемагаємо його за рахунок наших тактик, наших БПЛА, наших засобів ураження, які ми розвиваємо і бережемо свій особовий склад. А ще пойло традиційно почав погрожувати, мовляв, не допустить, щоб в Україні були збройні сили, бо вони ж виявляються загрожують Росії та її народу. Ну а далі все те, про що ми з вами неодноразово чули, каже, що готовий до проговорів, але ж Зеленський нелегітимний. Если э, украинское государство доверяет кому-то вести переговоры, ради бога, пускай это будет Зеленский. Вопрос не в этом. Вопрос, кто будет подписывать документы. По Конституции Украины президент Украины избирается на пять лет. Способов продления полномочий не существует. Нам все равно, кто ведет переговоры, даже если это действующая глава режима. Я даже готов встречаться, но если это будет какой-то завершающий этап, чтобы не сидеть там и что-то делить бесконечно, так, а поставить точку. Но ну, ну, точку надо, подпись должна стоять легитимных властей, иначе это, знаете, придет следующий и скажет и выбросит это все в помойку. Для цього бридкого старого діда переговори будуть завжди нелегітимними, навіть якщо в Україні зараз пройдуть вибори, як він того хоче. От просто явімо, Зеленський знову стає президентом. Ну або хтось інший, хто дуже не подобається Путіну, то він же одразу почне заявляти, що ті вибори сфабрикували. А отже, підписувати документ знову немає кому. Путін не хоче ніякого миру чи припинення вогню. Він хоче воювати і далі. Про це прямо сказал Песков. Уже больше трех месяцев с тех пор, как Дональд Трамп впервые предложил 30-дневное перемирие. Россия до сих пор не согласилась на это. Конечно, у них было достаточно времени, чтобы решить вопросы, которые Владимир Путин впервые поднял, когда это предложение было выдвинуто. Почему бы просто не согласиться на это? Почему? Потому что есть много вопросов, которые нужно решить, прежде чем объявлять о перемирии. Будут ли США, Великобритания и страны НАТО продолжать оказывать военную поддержку Украине после прекращения огня? Будут ли продолжаться поставки оружия в Украину или они прекратятся? Будет ли Украина продолжать мобилизацию? И будет ли Украина продолжать перебрасывать войска, чтобы улучшить свои позиции на фронтах? Значит, вы беспокоитесь о том, что Украина перевооружается и перегруппировывается во время перемирия? Мы обеспокоены тем, что Украину накачивают новым оружием и так далее и тому подобное, готовя ее к новому наступлению. Разве Россия не сделает то же самое? Не использует перемирие для перевооружения и перегруппировки своих войск? Если они будут делать то же самое, то в перемирии нет смысла. Сейчас у нас есть стратегическое преимущество. Зачем нам его терять? Ми не збираємося його терять. ми йдемо далі, ми наступаємо і будемо продовжувати наступати. Тому якщо росіяни зараз і зроблять невелику паузу, то це лише для того, аби врятувати свою економіку. Бо вже навіть кремлівські чиновники прямо заявляють, що російська економіка входить у рецесію. Ми ну, как бы, На грані не свалимся? Ну ви, як міністр економіки. Скажіть, щось це -то оптимістичне, то тобто, ви чаші в усіх інтернетах е, рішетників е, представляли, що ми схвалимося в рецесію. Ну, казати, рецесія на широкий загал це взагалі на Росії дуже небезпечно. Он глава центробанку Набіуліна, вона використовує трішки легші терміни. У нас, зараз, знаєте, я б сказав, похолодання, але за похолодання завжди приходить Тобто, <звук> Коллеги, вы представляете, да, насколько да. была бы лучше погода, если бы гидрометеоцентр тоже передали в Большой Минфин? Другими Может быть, словами, точнее предсказывали. бы. Другими словами, это выход из перегрева. То есть российская экономика уже наполно вичувает наследки своей войны, бо пробывая в стадии видимого Рецессия – это отрицательный рост. Тоже такой эффемизм, изобретенный российской бюрократией. Это, в общем, по сути цена, которую страна платит за войну. Война любая стоит денег больших. Але ж ви розумієте, що кремлівські посіпаки та пропагандисти говорять набагато позитивніше, ніж є насправді. Гонскабєєва взагалі взялася заспокоювати росіян і розповідати, що вони, мовляв, не так сприйняли слова міністра економіки. Прозвучало таке німного тривожне заявлення від Максима Решетнікова. Він упомянув слово рецесія, примініма до нашої економіки. Хоча звичайно ми говоримо рецесія. Когда обсуждаем экономику европейскую, что бы все это значило, Ольга? Здравствуйте, Евгений, здравствуйте, дорогие друзья и товарищи. Что касается рецессии, в самом деле прозвучало тревожно, но исключительно прозвучало. Речь шла исключительно о гипотетических... Возможностях о тому, що рецесія буває. Томи ми сході з того, що с вона не случиться і прилагаємо максимум в этом сенсі усілі. Ага, вона вже случилась, і далі тільки гірше. До речі, коли дехто починає в ефірах федеральних каналів говорити правду про економічну ситуацію, то йому одразу ж затикають рота. Але ж очевидно, не приховати. Ми просто роємо собі очередну яму, очередний через тупік. Потому что то, что предлагается сейчас душить, это самоизоляция, это отсутствие технического прогресса. Извините, мы видим прекрасно на примерах нашего АвтоВАЗа, мы видим прекрасно на провале... А, создание новых самолетов гражданской авиации. Ну, я так, Нет, слово провал". «провал». Там, нет, провал, Там провал, есть абсолютно. отодвинутые сроки, Андрей Давайте мы будем авиация, сохранять авиация. спокойствие. Провал. Нет, «провал» — это если у вас самолет полетел, а потом упал. Вот ага. это «провал». Это еще, может быть, будет. Потому О. что пока еще ни один самолет реально не летает. Какой летает. самолет а, реально а, не летает? МС-21. Серьезно? Не летает? хватит нести чушь. Андрей Владимирович, я говорил, МС-21 проходит только вы Он больной, что ли? Ну, хватит эту ересь нести. Почему? Вы Я... посмотрите, смейте отчеты. Ну, что вы посмотрите видео с летающим самолетом на наших двигателях? Что, что вы несете? Это... А? Ну, ну хватит 21. вот это уже откровенно, прихать. Ну извините меня. Ну, это куда Еще годится? не сертифицированный а? самолет это И? раз. Вы ну, сейчас что... сказали, что он не летал. Ну О, что вы сейчас он рассказываете? Не Хватит врать, да. я, я просто привожу не реальные так. факты. Кстати, Нет, вот в том-то дело. же тот же двигатель по D8, который создан для МС-21. Хороший, может быть, двигатель. Но он оказался на 600 миллионов рублей дороже за рубеж. Вы даже одного. не а слышите, что вы вот говорите это в итоге. Вы, вы не слышите? Слышите? Это это что? Что? Вы, вы только сказали, что говорили, что самолет не летает. Теперь вы начинаете рассказывать, что двигатель дорогой. Я не говорю, же так, понимаете? Я говорю, что не летает регулярно. Нет, вы начинали не с этого Сказали, що він проходить предполітне випробування. Так, да, І все і все? Що, все? Не так, Ви розумієте, що такое предполітне випробування і питання Так, господа? Андрій Ніколаевич, тебе безполезно. держитесь. Держите. От подумайте, а що далі? Далі росіяни платитимуть на війну все більше зі своєї кишені. Їм підвищують тарифи на комуналку, підвищують податки, а ще можуть заморозити вклади росіян. Где взять денег? Есть ответ, он довольно такой грустный. Судя по тем решениям, которые объявлены были на прошлой неделе, две недели назад, деньги будут браться в существенной доли из карманов трудоспособного населения. Что я имею в виду? Я имею в виду опережающий рост тарифов. Тож, можливо, до кінця року росіяни справді захочуть заморозити війну, щоб подолати проблеми. Але заблогери переконані, що на Росії вже мало не передреволюційна ситуація. Тож що відбувається зараз, час. Я бачу, що це етанічний поминаючи канун фівральської революції в Російській імперії, яка воювала тяжовтяжолий в піромірової повністю. нарастают постепенно трудности в транспортном снабжении, растут цены, инфляция. Нынче, я гляжу сейчас на украинскую компанию, у нас назревает нешуточный взрыв в экономическом тылу. Несмотря на все эти бодрые заявления о том, что все нормально, все идет вперед, побеждаем, нет, ребята, к сожалению, обстановка очень плохая. ж не піддавайтеся ворожій пропаганді дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації на протяженні віков к сожалению то так я могу это з повним основанням твіт просто на протяженні віков на западі все время время ну не все время а время от времени но на протяжении дитина все время возникає вопрос об угрозе со стороны росії Так удобно западным элитам было выстраивать внутреннюю свою политику. Здесь мы не делаем никакого секрета. Одна из целей специальной военной операции – это демилитаризация Украины. То есть лишение лішення возможности иметь угрожающие нам ворожої силы. Коли Путін каже, що Росія ні на кого не нападала, варто також нагадати, кого підтримує його кривава федерація. ірано ізраїльська ескалація сожлію продовжується опасніше. стадия эскалации напряженности на Ближнем Востоке. Причиной ее стала неспровоцированная агрессия против суверенного государства, члена ООН Ирана, которая была предпринята Израилем в нарушении устава Организации Объединенных Наций и норм международного права. Вы, конечно, я уверена, знакомы с заявлениями Министерства иностранных дел России, где выражено решительное осуждение этой преступной авантюры, чреватой катастрофическими последствиями для региональной, да и глобальной безопасности. Попытки оправдать ее мнимыми нераспространительными озабоченностями – конечно, откровенный цинизм. Тем часом пропагандисты, тобто есть циничные кремлевские фейкометы, заявляют. Запад перекладывает на Украину грязную работу, как выразился Мерц, Говоря о том, что Израиль Америка, Израиль делает сейчас непосредственно по отношению к Ирану, вот эту грязную работу они хотят доверить Украине. При этом эта грязная работа будет заключаться в том, что баллистика элементы, которые передает Европа а Украине, эта баллистика будет выражена либо грязной, ядерной бомбой, либо уже тактическим ядерным зарядом, которые будут нацелены на нашу Родину. А это обозначает, что у нас не будет иного варианта, кроме как нанести упреждающий удар а, такой мощности, чтобы никакой угрозы с территории временно оккупированной нацистским режимом не исходило. Нас просто подбудет к черте за который у нас не будет никакой возможности выбора. На арене, конечно, появляются рупоры бункерного и ихня черговая хинея. Не надо недооценивать волю Запада. Ну, в таком в нашем понимании. Это, Я... это, слушайте, это люди, закаленные в походах, в покорении других народов, колоссально жестокие, потомственно жестокие, привыкшие вырезать и привыкшие к тому, что иногда им прилетает. Они а привыкли к чужой жертву, крови, да. так и к своей. Поэтому думать, что это сборище разнеженных которые моментально начнет плакать при поступлении гробов, не надо себя тешить вот люди. Даже и люди. Достаточно посмотреть американскую культуру, Арлингтонское кладбище и все прочее. Да вот. и это еще не все. Потому что когда бьют по одним террористам, другие начинают паниковать практически силы и средства ПВО Ирана уничтожены, и военно-воздушные силы куда-то пропали. Вот где они? Нам можно спросить у военачальников иранских. Что с ними стало? Куда они делись? Почему они не присутствуют в воздухе? Ну, хоть бы один там нашелся, там, Гастелло или Талалихин исчезли куда-то как класс, равно как и силы и средства противовоздушной обороны. И еще есть один косвенный признак о том, что господство в воздухе военно-воздушными силами Израиля захвачено и прочно удерживается. Это сведения о потерях самолетов Израиля. Ну нет таких сведений. Бо сегодня Иран, а завтра Россия и пропагандисты, да и в целом, знаете, вся верховка Кремля это прекрасно понимает. Ну и я нашла тому подтверждение. Хотели бы особо предостеречь Вашингтон от военного вмешательства в ситуацию, что стал бы крайне опасным шагом с поистине непредсказуемыми негативными последствиями. Что это вот такая иррациональная местами не очень до конца объяснимая, так сказать, тяга трамповского окружения к Израилю, причем в таком его м, совершенно иудаистском, так сказать, исполнении. Но вот нынешний кризис показывает, кто на чьей стороне как бы да и откровенно говоря я пока вообще не вижу даже близко какой-то солидарности мусульманского мира так сказать в поддержку ирана все играют свою игру ну, вот и для американцев как бы игра против ирана как бы является игрой за влияние на Ближний Востоке. посмотрите всех тех кто имел относительно антиамериканскую позицию так сказать они в регионе разрушили ирак ливия сирия остался один иран вот собственно и все до слова у путина и без ситуации на ближнем востоке проблем достаточно и на болотах и У його війську. Звісно, його посіпаки це ретельно приховують і замовчають. А я покажу. Тож дивіться і коментуйте. Десь не кормять. Максимум можуть дати води полторашку на сутки на чоловіка. Бувають 2-3 дня, даже не открывать люк у той день. Сімнадцятий день сижу в ямі. За 4 дня до отпуска посадили в яму, ссылаясь на то, что я пью. Был абсолютно трезно. Как бы так служу России. Свидетельства не было никакого. Не было ничего не о Просто закрыли в яму перед отпуском. Все бумажки были уже подписаны на отпуск. Ничего не говорят, просто сидим и все. Просто есть сидим, не что, знаем, чего ждем. Что дальше не, неизвестно вообще. Ну и в принципе по юрке тоже Ничего не ясно, все молчат, плашаем, и по мне тоже, тоже. Я вообще старший лейтенант, тоже так же. Сидим, ничего не ясно, что дальше будет. Я находился на боевом задании, где командир всех гнал, и несмотря на то, что невозможно было пройти, на все гонят. Мы говорили, что пройти невозможно, нужно время, Висят птицы. Он говорит, идите, нам без разницы оскорблял, унижал, угрожал также. После чего у нас было двое на задание. Мы пытались пройти на точку. Один отказался от испуга и ушел. Я остался один. Меня вывели на ноль, свозили к медроту. В медроте сказали, да, ему нужен госпиталь, у нас нет машины его увезти, увозите сами. Командование места госпиталя передали мне в штурма, в штурмовое подразделение. Находясь в штурмах уже третий день, Меня также не оказывают никакой нет помощи. Не возят никуда, ни в госпиталь, ничего говорят. Нет машины, все пройдет. Что делать, я не знаю. Я стоял в штурмах на СВО. 30-я мотострелковая бригада, 4-й БАТ, штурмовая рот. У меня есть командир, позывной бык. Требовал с меня деньги требует денег. И сумма очень немалая. 5 миллионов рублей. Если эту сумму не верну, они меня... Вот, по этой причине я вынужден скрываться. Тем часом, родные оккупантов уже чему-то тоже не молчать. Тож, маємо и такие відверті зізнання в социальных мережах. Я являюсь бывшей супругой погибшего участника СВО. А у него по факту осталось четверо детей. Нам пришли выплаты на четверых детей. То есть от разных браков, чтобы мы понимали. Сейчас прошло два года. В 2023 году он погиб. Прошло два года, а мне вчера на госуслуги пришло письмо о том, что я, мне переплатили и второй супруге переплатили по страховке выплаты. И получается, что мы должны вернуть она миллион четыреста, а я семьсот тысяч. Получается, нам они просто начислили, а теперь через два года они пытаются с нас их забрать. Моя зарплата по факту, я проживаю в Ростовской области, чтобы вы понимали, у нас здесь вот у меня 26 тысяч. Как я должна, извините меня, вернуть им эти деньги вот на данный момент? я не знаю, что вообще делать, я не знаю, что, как быть в этой ситуации. Я прошу помощи, я прошу справедливости, потому что ну, это помощь детям, Свошніком, да? Сво везде пішуть, ми вам начисляємо, ми вам поможемо. Ну, по факту, виходить, наоборот. І це теж дуже красномовно свідчить. Федерація не має шансів на перемогу. Хоча так, у нас з вами ще багато роботи. Тож підсумовуючи, я додам у світі, де Соловйовська бєєва та їм подібні істоти намагаються задурити голови мільйонам найстрашніша і найпотужніша зброя, правда. І ця зброя у нас. наших с вами руках. Адже Кремль я свою империю на фейках и брехни. Мы готовы встречаться. Я, кстати, сказал, я готов встречаться со всеми, в том числе и Зеленский. Зеленским. Да, вопрос не в этом. Если украинское государство доверяет кому-то вести переговоры, ради бога, пускай это будет Зеленский. Вопрос не в этом. Вопрос, кто будет подписывать документы. Але є проблема. Ми то чомусь не здаємося, не боємося. Хоча вони так сильно і так голосно про це заявляють. Навпаки, ми воюємо, стоїмо, жартуємо і вільно дихаємо на рідній землі. І повірте, наша з вами ось ця незламність справжня трагедія для кремлівських студій. Бо не виходить групорів Путіна перемогти нас і країну, яка не боїться правди. То ж, ми обов'язково вистоїмо. але пам'ятайте, попри все, і будь-що будь ми маємо бути єдиними. Ось так всім їм на зло, і маємо підтримувати наші сили оборони, щоб вони продовжували демонструвати цьому несправедливому світу, що Україна ніколи не зламається, і головне ніколи не ляже під Путіна.